Всем привет! Сегодня у меня на ремонте Nissan Qashqai. Будем делать... Что значит будем делать? Будем делать... менять привод правый, точнее его часть, половинку. Ну, то есть вот часть от коробки и до внутренней гранаты включительно. Вот. Там порвался пыльник и наглоталось воды, и поэтому придется менять в сборе. Далее, что будем делать? Что-то я уже забыл. Будем менять, значит, колодки. Ну, тут нечего показывать. Единственное, что там будет с направляющими чистка, обслуживание. И будем менять моторчик омывателя фар. Вот такой моторчик омывателя фар. Значит, по моторчику что мы делаем? Мы проверяем, есть ли питание. Значит, бачок находится здесь. Можно долезть либо снизу пыльник, по-моему, я открутил, либо часть локера отогнуть, и можно залезть. Проверяем, есть ли питание. Питание здесь есть, значит, моторчик дохлый. Меняем моторчик. По приводу сказал, по колодкам тоже все сказал. Значит, по приводу, что по приводу у нас? Для того, чтобы его снять, вам надо будет... но у меня не получилось снять только вот эти вот болты крепления стойки, поскольку вот часть гранаты, вот она очень длинная. И не хватает, не вылазит. Поэтому пришлось снимать еще и шаровую, отстегивать. И только тогда у меня вышел привод. Вот. Значит, здесь это сняли, шаровую отстегнули, крепление стойки отстегнули, привод вытащили из ступицы. Далее берем, откручиваем вот этот крепеж. Ну, защиту, естественно, если она есть. Вот этот крепеж кат-коллектора. Вот. Крепеж открутили, и здесь будет 4 болта. Здесь болты на 16, крепление кат-коллектора. Здесь вот этот корпус подшипника промежуточного, да, он тоже на 16. Болты на 16, их 4 штуки. Раз, два, там вот 3. И где-то вот там вот с той стороны будет, сверху, со стороны колеса будет видно 4-й. Все, его полностью откручиваем и вытаскиваем из коробки. Привод достали, разъединяем внутреннюю гранату от пыльника, снимаем 2 хомута, да, вот они. Далее здесь будет стоять стопорное кольцо, вот оно, вот такого плана. Вот его замок, аккуратненько отгибаете, снимаете, все, и палка у вас досталась. Точнее, непосредственно сам привод, промежуточный вал, вот он. Так, что хотелось бы сказать по тому, как его вытаскивать. Обязательно слейте масло. Масло там сольется где-то порядка 1,5-2 литров. Вот. И, соответственно, подготовьте емкость. И лучше сливать не через коробку, чтобы его не пачкать, а слить с поддона. Там есть пробочка. Соответственно, ее откручиваете, сливаете масло. Все, далее здесь стоит вот такая вот скобочка. 2 болтика на 13. Откручиваете, снимаете. И здесь она просто должна быть, по идее, легко запрессована. Сейчас посмотрим. Значит, по-легкому снять палочку не получилось. Здесь все приржавело. Вот. Тут, соответственно, подшипник промежуточный, он металлический, а опора его алюминиевая. Ну и все как обычно. Металл, железо в алюминии просто-напросто закисает напрочь. Погрел горелкой, забрызгал, подождал, ну и пришлось поколотить. Вроде бы никаких деформаций не случилось, кроме как вот этой вот
кусочка отколотого. А так трещин вроде нет. Ну и то этот кусочек отколотый, просто чтобы он, видимо, не так вот встал. Вот, и, соответственно, откололся. Мне надо, чтобы она прямо, опора у нее была довольно хорошая, чтобы можно было ударять безболезненно. Вот, так что сейчас все вычистил. Сейчас здесь смажем и поставим новый промвал. Все, привод установлен на место. Все срослось. Далее занимаемся моторчиком омывателя фар. Значит, вот так вот, если вы отогнете, открутите два самореза. Вот один здесь и один здесь. Если вы отогнете вот так подкрылок, то открывается взору два насоса. Насос нижний — это омывайка лобового стекла. Насос верхний — это омывайка фар. Омывайка фар, как правило, всегда выше, чем насос лобового стекла. Вот. Сейчас меняем его. Насос поменен. Также хотелось бы сказать, что омыватель фар может не включаться из-за того, что низкий уровень в бачке жидкости. То есть, если будет, и еще там могут быть какие-то условия в виде там включенных фар, в виде включенного автоматического света. То есть, у каждой машины, у каждого производителя свои, так скажем, критерии для включения моторчика омывателя. Сейчас собираем локер обратно, вешаем колесо, меняем на второй стороне колодки. И также здесь еще будем обслуживать все пальцы, направляющие суппортов, потому что смазка там закоксовалась, и, соответственно, ничего толком работать не будет. Надо обслуживать тормоза. Иногда это надо делать. Так, что касаемо задних суппортов, значит, здесь будут меняться направляющие. Один комплект, второй вроде более-менее нормальный. Сейчас покажу почему. И с чего вообще началось-то, ну, поиск, так сказать. Вот вы скажете, колодки, он целый, что их менять? Да просто в предыдущем сервисе поменяли колодки. Они у них, видимо, не заходили. Ну или заходили жестко. И получилась вот такая ерунда. Колодка ходит. А вот этой пружинкой, так сказать, она ее должна прижимать, чтобы она как раз таки не ходила. И когда вы едете, когда вы останавливаетесь, у вас, когда вы докатываетесь уже, у вас вот такой щелчок, тук. Это вот это вот. Также они могут дребезжать, вы едете где-нибудь по неровной вот такой поверхности, и она у вас требань. Вот, спасибо предыдущему сервису. Кто там у нас такой умный, не знаю. В результате колодки будем менять, несмотря на то, что они довольно целые. Ну и особо так неплохие. Вот новая колодка для сравнения. Вот она встала, все. Она стоит жестко и никуда не телепается, ничего с ней не происходит. Далее. Направляшки. Направляшки вот такие ржавые быть не должны. Соответственно, да господи, камера. Вся эта ржавчина, давайте вот так вот сделаю. Вся эта ржавчина также присутствует в скобе суппорта. И сейчас, конечно, я вычищу, перенабью смазку, но вся эта ржавчина, она уже, так сказать, появилась. И это плохо. То есть она сейчас придется чуть ли не каждые 10 тысяч ревизировать тормоза вот эти задние, смотреть, чтобы не закисло в усмерть. Вот такие вот дела. Это что касаемо задних тормозов. Они должны быть вот такого вида, скажем так.
Вот они. Блестящие, красивые, полированные. Никакой ржавчины. С резиночками комплект идет. Вот такой вот комплект. Продолжаем. Вот для сравнения, когда ржавчина есть, да, внутри, так сказать, в цилиндре, где палец входит, и вот ржавчины нет. Вот примерно вот так вот должно быть. Ну и соответственно там внутри, прямо вообще вдалеке, я не могу здесь камеру так сделать и свет, но там вдалеке ржавчина такая же. Колодки установлены, колодки не болтаются и не заедают. Установлены новые пальцы с пыльниками, с новой смазкой. Так, еще клиент попросил поставить видеорегистратор на машину. И для этого нам надо немножко подразобрать. Значит, видеорегистратор будет у нас... Так, где он? Где видеорегистратор? Вот такой видеорегистратор. Крепится на липучке к стеклу и вот так вот снимает. Значит, у него питание вот этот разъем. Дальше он имеет вот такой провод. На конце USB разъем. И этот USB разъем втыкается вот сюда. А этот адаптер втыкается в прикуриватель. Но клиент попросил сделать, чтобы в прикуриватель он не втыкался, а запитаться от борт-сети. Ну, то есть сделать все красиво, так, чтобы не было никаких проводов. Вот, поэтому адаптер был разобран и припаяны, там плата идет такая, и на плату припаяны провода. Все, теперь мы запитываемся от бортовой сети, от той сети, которая отключается при повороте ключа в положение OFF. Вот. И сейчас будем припаивать вот эти два провода и прокладывать проводку. Значит, чтобы нам проложить проводку, нам надо снять бардак. Вот, бардак крепится вот раз. Крепится он вот на такие саморезы. Вот. Значит, раз крепеж. Вот здесь вверху два крепеж. Вот он, два вверху. Потом здесь в районе замка еще два крепежа. Еще один. Здесь один. Ну и вот эту вот боковую крышку просто на клипсах ее отдергиваете, используя примерно верно вот такой инструмент. Вот. На бардачке будет у вас вот такой разъемчик. Лампочка подсветки, ее просто поворачиваете, точнее не разъемчик, а патрончик, ее поворачиваете и вытаскиваете. Все, бардак я отнес, он лежит в багажнике. Дальше снимаем вот эту накладку. Вот такая накладка. Вот. На клипсах тоже. И значит у нее вот такой вот разъем. Разъемчик довольно с усилием снимается, так что аккуратней. Так. Далее, вот у нас провод прикуривателя, он имеет вот такой разъем. Сейчас я еще открутил блок климата. Сниму его, чтобы он не мешался, и вот сюда протяну провода. Тут бардак очень большой, поэтому сверху бардака я сейчас закреплю провода. Там уже, кстати, кто-то что-то понаделал проводов, херу в гору. Вот, и будем сюда проводить, на борт-сеть подцеплять. Так, значит, по проводке, значит, мы подготовились, сейчас припаяемся. Что хотелось бы сказать дальше.
Да вообще, если возитесь с салоном, обязательно мойте руки начисто. Иначе вот эти все тряпочные вещи, замшевые, там, велюровые и прочую ерунду, или кантару, вы это все закосматите сразу. Обязательно мыть руки, и даже не один раз. Вот эта боковушка, она стоит у нас вот так вот. Если вы ее отдираете вот этот край, да, то она у вас вот тут штырь входит в это отверстие. Вот, и здесь защелка. Вот она защелка, она защелкивается вот на эту крепеж, на этот. Но вы его отщелкните только с этой стороны. Здесь он еще вот крепится вот этим. И довольно жестко здесь крепится. Здесь надо будет чем-то поддевать. Я поддел вот такой выдергой для клипс. Вот, можно, в принципе, отверточкой, наверное, подлезть, но это вот загнутая, она удобная. Вот, и каждый крепеж вы берете и поддеваете. Тем самым она у вас вот так вот потихоньку, тут их всего 3 получается, потихоньку выходит, и вверх ее тянете чуть-чуть, все, она у вас снялась. Еще раз показываю, так, солнце не видно. Вот крепеж, вот этот. То есть, если будете сильно дергать, вы рискуете его сломать. И, соответственно, держаться уже нифига не будет. Вот как выглядит этот крепеж, да, который на кузове. Вот. Ну и сейчас будем прокладывать провод, припаиваться. Здесь просто под потолок. Под потолок вы кладете провод туда, и все. Провод, который идет к видеорегистратору, я прячу в тряпичную изоленту. Хоть какая-то никакая защита она должна быть, потому что в панели все трется, все равно так или иначе ходит. Так или иначе какие-то движения есть, и защитить провод надо.